Всем привет! Это Дмитрий. Вот, решил сегодня переобуться. Летняя резина у меня Белшина, которая стандартная была при покупке автомобиля 175/65 R14. Ну вот сама Бел 204. Решил поездить в этом году также на ней. Хотел литые диски, но посмотрел, тут многие ездят и говорят, что диски не вариант, потому что можно его сломать на ямах наших. Так что буду ездить также на штампах. Так вот, R14 тоже. Колеса зимние, камовские. Машину не мыл, помою попозже. И потом прикол один покажу, который вместе с покупкой автомобиля был. До встречи. А вот, ребята, прикол хотел показать. Вот такой там крат идет у Лады Гранты, пластмассовый. Ни разу им не пользовался. Не знаю, вообще он выдержит или нет. Но реально, как бы, вообще на всем экономят. Из пластмассы сделанный. Вот. Видите? Бумажно-пластмассовый, как говорится. Только вот эта часть металлическая и все. А вот это все из пластмассы сделано. Да и тут монтажка. Сырной ключ. Тоже такой хлипкий. Вставляешь его и типа должно поднимать. Вот. И вот такое полномерное колесо. Тоже Белшина. Ну все. Поменял резину полностью, сполоснул машину на мойке самообслуживания. Конечно, лучше, конечно, заезжать в мойку нормальную, потому что ты все равно не отмываешь. Как был налет такой серый, так и остался. Как бы там надо все равно губкой проходить. Белшина. Да, и у меня еще в одном колесе я вот метку поставил. Там идет саморез, но он не до конца получается там. Короче, не до конца он зашел, пока что не спускает, но не знаю, либо жгут ставить, но мне лучше посоветовали поставить этот, ну, как бы заплатку внутренней стороне, чтобы не портить именно покрышку. Как бы что посоветуете, напишите в комментариях. Поменял также лампочку габаритов. Она вот здесь
поддевается здесь или здесь. Вот. И там вытаскивается, в принципе, легко. Ну и переднюю левую опять поменял лампочку. Что-то быстро перегораю, часто у меня ближний свет часто. Ну и, конечно, хотел бы рассказать, что скрипы в салоне стали чаще. Как говорится, это не пошло не от стекол, а именно сама обшивка сейчас стала скрипеть. Может, когда-нибудь сделаю именно шумоизоляцию нормальную. Ну а так шум, конечно, немножко раздражает. Так, что еще рассказать? Пробег у меня сейчас пробег 38 тысяч уже. Скоро ТО уже на 45 тысяч делать надо будет. Ну ладно, ребята, так примерно показал, чем я занимаюсь. Майский, как говорится, выходной. Ну, у кого выходной, а кто-то вообще без выходных работает. Я тут без выходных почти что работаю. Так, бывает, один выходной себе сделал. Ладно, всем пока. Подписываемся на канал, ставим лайки.